На заметку. Двигатель 4216 не сбрасывает вовремя обороты в холодный период времени. Смотрите, сюда подходит шланг один, сюда. Заслонка дроссельная должна прогреваться. Вот антифриз сюда заходит, сюда выходит. И идет он вот сюда. Вот, смотрите. Вот сюда. Здесь должен быть вот такой штуцер стоять. Ну, должен быть, он тут стоял, короче, пока я не полез. Полез я сюда, а он, оказывается, полностью забитый. Пытался я его прочистить, не получилось, так как он изогнутый. Стал тихонечко откручивать, он и отломился. Вот, поэтому у нас обороты и не падали частенько. Холодный. Дроссельная заслонка была холодная, то есть сюда вот подходит один шланг и второй. Через один поступает, вот он через этот от помпы антифриз, но не проходит через него, так как вот эта вот штука. Но мне повезло, что у меня оказалась новая. Не новая, но бэушная. По наследству досталась. Вот это вот. Попробуем переставить. Да. Чуть-чуть я только пытался открутить, она такая пах, и все. И готово. Тут вообще на глушняк забито, блин. Вот она. Ну, надо высверлить. Или поставить вот другой корпус. Здесь, наверное, я не откручивать не рискну. А то еще и тот поломает. Здесь тоже нормально пробито.